Здравствуйте, мои хорошие, здравствуйте, мои богини. Давайте сделаем расклад сегодня. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Сейчас я немного здесь уберу, чтобы нам не мешало. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 123 36 22. Также делаю чистки. Обращайтесь. Недорого. Ставлю защиту после чистки. Это на полгода действует эта чистка плюс защита. Недорого. Защита у меня идет в полцены. Также, что еще могу сказать, я делаю ритуал на финансовое изобилие, на успех, на удачу, на привлечение фортуны в вашу жизнь. Очень действенно помогает. Открываются все двери, куда вы желаете, о чем мечтаете, будет исполняться. И, конечно же, самый такой востребованный ритуал на привлечение вашего мужчины в вашу жизнь. Любой ритуал, когда вы заказываете, второй идет у меня в полцены. Такая акция. И что еще я хотела сказать? Ну и, конечно же, даю бесплатный, кто заказывает один ритуал, на любой ритуал. Вот 2 ритуала заказали, значит 2 заговора. 1 ритуал, 1 заговор бесплатно от любой болячки. Вот. Так что обращайтесь, недорого, все у меня. Будем творить магию, как говорится. Но магию от высших сил. Я работаю только с высшими энергиями, так что не переживайте. Это не привороты, это ничего там темного, черного нет. Все наоборот, только во благо. И главное, чистка такая, что вы ахнете, как говорится, насколько она помогает. Она даже сама чистка помогает, потом удача идет в вашу жизнь, потому что вы избавляетесь от негатива, который в вашей энергии находится, пробивает вас каждый день, как говорится. А защита поставлена, купольная, зеркальная. Все будет обратно идти. Все, кто вам негатив желает, будет все обратно идти. Ну что, начнем? Начнем, мои хорошие. Что у нас гремит? Гремит. Что там у вас гремит? Что гремит? Гремит. Гремит. На шорте, так, на дне колоды у нас 6 мечей. Какая-то поездка у вас гремит. Так, вот это тоже, сюда их сделаем. Буду работать. Так, на шорте я сегодня загрузила видео «Ваш мужчина по судьбе». Тоже посмотрите. Поставьте лайк. Там тоже интересный мужчина, возможно, даже помоложе вас. Такой прямо жезловый, горячий. Спешит уже тоже, кстати. Стучит. Что стучит к вам? Что к вам стучит? Стучит. Ой, не могу. Что такое? Вроде кушаю, а что-то столько дел, что худею. Что худею? Все в делах, мои хорошие, тут жезлов. Какое-то начало у вас идет прекраснейшее, причем оно пойдет так легко, прям вы взлетите вверх. Тут жезлов — это ваша энергия. Энергия нового начала. Энергия нового начала. И вы же куда-то едете. Вы же куда-то поедете. И это новое что-то, во что-то новое вы поедете. Да, 6 мечей, тут жезлов, а что-то новое. И так легко. И вот вы так свободно туда поедете, я чувствую, знаете, прямо отпустите все прошлое, все ненужное, все заскорузлое, застарелое, энергии старые. Да, старых королей мечей каких-то тут перечитывающих ваши какие-то переписки. Все оставите в прошлом. Давайте дальше смотреть. Гремит, стучит. На пороге стоит. Что у вас на пороге стоит? На пороге. Вот знаете, мои хорошие, наверное, точно вы посмотрите шорс, потому что на пороге уже спешит к вам какой-то вот этот рыцарь мечей. Там он у меня в 2 энергиях проигрался. Мужчина, рыцарь мечей и рыцарь жезловый.
Так что скоро-скоро. Монару возьмем. Дверь открывает. Что вам дверь открывает? Вы знаете, Монара это такая колода, вроде как мужская, но в то же время она мне очень нравится по энергетике. Там женщины такие в Монаре, которые не боятся быть женщинами, да, настоящими богинями, которые без страха. Вот. Дверь открывает. Что дверь вам открывает? Что дверь вообще там у вас в дверях? Что? Ух ты. Обнуление какое-то идет, обнуление, нулевой аркан. Ну вот я говорю, возможно, вот этот мужчина обнулится и к вам спешит. Вот. Обнуленный, абсолютно влюбленный, как дурачок здесь мужчина. Такой весь прямо, ну нос длинный, Буратино, что с него возьмешь? Хорошо. И возьмем вот эту колоду. Угу. А за вами кто-то наблюдает на постоянной основе. Ладно. И, конечно же, на порог что у вас вступает? На порог вступает. На порог. Обучение какое-то, Паш Пентаклевый. Обучение, и такое впечатление, обучение какой-то, сейчас скажу, местности, какой-то дороги, поездки, куда поехать. Возможно, многие захотят вот скоро поехать куда-то отдохнуть. Куда-то отдохнуть, поехать захотят. Да, здесь и тут же шестерка же мечей говорит об этом. И вы, возможно, уже интересуетесь, знаете, чем? Стоимостью билетов, стоимостью путевок, вот этого всего вы уже сейчас, возможно, этим заинтересованы. Потому что, да, запрягай сани, что там, летом, да, или как там говорится. Ну вот еще пока лето не наступило, вы уже начали об этом как бы думать, да. Вот, денежки вы откладывали, как я вам и говорила. Теперь есть, можно ехать и отдыхать. И что у вас там на порог вступает? На порог вступает. Я потом все подвину, чтобы было видно, если что, буду показывать. Хорошо? На дне колоды королева жезлов, женщина в красном. Мои хорошие, женщина в красном, как вы прекрасны. Посмотрите, сколько у вас энергии. Тут жезлов об этом и говорит. У вас идет новая энергия. Вот знаете, когда у кого-то уже все расцветает, у кого-то уже когда цветы начнут цвести на деревьях, яблони, вот что-то такое идет, понимаете, ранет, яблоня, груша, слива, все, что вот такое зацветает, у вас появится столько энергии, просто поразительно, посмотрите. Огнедышащий дракон – это вы, моя хорошая, это ваша энергия. Вы будете управлять этой энергией просто на раз, два, три, как говорится. Так, смотрим. Гремит. Ты дьявол, дьявол. Королева. Мои хорошие, тут материя к вам гремит. Ух ты, два источника дохода гремят к вам, да. Точно, два источника. Ну, тут вообще, карты просто сегодня божественные. Ну, для богинь, как говорится, ничего не жалко. Мои хорошие, что к вам гремит? Дьявол и королева Пентаклева. Ну, это, знаете, это материя, это деньги именно, Пентакли. Дьявол, вы знаете, что это все материя. А с королевой Пентаклевой это значит с деньгами связано. Дьявол – это деньги. И карта умеренности на постоянной основе к вам будут идти деньги, хорошие деньги. Причем тут как-то, знаете, из одной кубышки вы в другую будете перекладывать. Пришли денежки, вы сняли, положили их в другое место. Пришли денежки, вы опять сняли, положили их в другое место. И так у вас будет вот так накапливаться какая-то такая хорошая кубышечка. Вот. Ну, и здесь еще гремит у вас, королева чаш и двойка чаш. Здесь, ничего не скажешь. Тут гремит то, что вы будете любить и будете любимы. Потому что двойка чаш – это два судьбоносных партнера. Кстати, у меня в шорте тоже двойка чаш вышла, мои хорошие.
Ваш мужчина по судьбе там. Вот, двоечка чаш. Здесь мужчина и женщина. Так они еще не простые здесь. Видите, какие? Какие-то вселенского масштаба любовь. Видите, судьбоносная. И причем она вселенского от высших сил данная. Посмотрите, вот эти чаши дают вам высшие силы. Понимаете? Любовь от Бога идет к вам, мои хорошие. Вот, ну это еще гремит, но там вы будете утопать в любви. Посмотрите, сколько чувств, вода, да? И вот вы в этой воде, просто вот в этих чувствах полностью утонете. Ну, не утонете, но, в общем, прекрасно. Смотрите, вот эта чаша как раз та самая, да, вот как вот у двойки чаш, да, видите? И здесь та же самая чаша. И вы здесь со своим мужчиной, со своим партнером. Мужчина, возможно, будет светленький, седовласый, может быть, у кого-то. Вот. И мужчина вас будет во всем поддерживать. Вот здесь вот, видите, он и держит свою женщину, вот здесь вот это, за локоточек, придерживает. И вот вы вдвоем тянетесь к этой любви, вот к этим кубкам, которые дают вам именно из Вселенной. Вселенского масштаба любовь у вас идет, моих, гремит. Дальше, что у вас стучит? Ну, вот тут дьявол вот гремит еще, вот прямо, ну, деньги гремят, мои хорошие, деньги, денежки, прямо деньжата, и два источника дохода к вам идут. Так, стучит, ну, тут старшие арканы сегодня вообще прямо пруд. Ну, к вам мужчина стучится, ну и что я сделаю? Жезлы одни жезлы, да еще по дьяволу его тянет тут дважды дьявол. Во-первых, у вас по дьяволу деньги гремят, а здесь мужчина, ну, по дьяволу, но здесь плохих карт не вышло. Дело в том, что его сильно тянет к вам. Да что ты будешь делать? Ну, видите, тут жезлов. Это очень дьявольски сильная, как бы вот сказать, сейчас скажу, очень сильное влечение вселенского масштаба практически. Посмотрите, да? И жезл уже цветет, зацвел, совсем уже зацвел. И он уже тут все рвется к вам, мужчина, у него корона, башня уже полетела тут напрочь. Вы его не пускаете, что ли? А вы его не хотите пускать, потому что вот у него вот уже башня рвется, а потому что вы богиня, вы императрица. Не хотите ему давать шансов, он в отшельнике, а он уже хочет с вами семьи, 4 жезлов, потому что ему без вас просто не жить вообще, не жить. А вы сейчас что-то обороняетесь от него. Ну, на выборе, там 2 пентаклевая. В общем, опять у вас выбор идет. Так, на место все карты ложим. Семья. Да, не даете ему. Он в отшельнике, вы ему шансов что-то не даете. У него жезл цветет, императрица вы здесь. В общем, не пускаете. 4 мечей, башня у него тут, корона поправлена. Так вот, этот мужчина выходит в энергиях мага и победителя. Ну, я не знаю, он с какими-то энергиями готов будет справиться, или как сказать, я не знаю. Ну, в общем, маг – это тот человек, который хочу, могу и делаю, да? Творец своей жизни. И вот здесь мужчина станет победителем и творцом своей жизни. И он прорвет вашу оборону, ну, потому что жезл, посмотрите как, ну, там одним жезлом можно прорвать уже всю эту оборону, понимаете? И здесь у него одни жезлы в голове, здесь жезлы цветут, понимаете? Здесь жезлы все цветут у него. Дьявол, он уже за голову хватается, там уже все уже в голову пошло, я не знаю. И вот он спешит, колесница. Вот это вот стучит у вас, мои хорошие, уже стучит, потому что, видимо, там уже по вискам все стучит. Вот как-то так. Это у вас стучит. Поразительно. Ну, весна, видать, весна так действует, все цветет, пахнет, расцветает, да, и мужчина тоже здесь созрел для действий. Какой-то мужчина к вам спешит. У кого нет, значит, вот, ждите, скоро к вам мужчина
судьбоносной, вселенского масштаба любовь будет с этим мужчиной у вас. По двойке чаш, по двойке кубков, потому что расклад общий, за личным обращайтесь, да, но здесь мужчина такой маг, творец своей жизни, который, ну, хочу, могу и делаю, понимаете, он никого не будет слушать, понимаете, и он, в этом будет его победа. Именно маг и шестерка жезлов, когда он возьмет свою жизнь полностью в свои руки и не будет никого слушать, и будет исполнять только свои планы, намерения выставлять, и идти, ну, выставив намерение, идти навстречу своим целям и задачам. И он будет спешить здесь. Причем при всем при том, примчится он на какую луну? Сейчас скажу. На убывающую луну, на убывающую. Да, точно на убывающую. И, скорее всего, это будет вечером. Вечером, в вечернее темное время суток. Сейчас я зажгу, мои хорошие. Свечи, заговоренные на исполнение желания, загадывайте, мои хорошие. Так. Загадали? Да будет так, как говорится. Ладно, смотрим дальше. В общем, гремит у вас тут мужчина, победитель, творец. По дьяволу его сильно тянет к вам. В общем, тут жезлов, тут уже весь цветет. И что у вас тут на пороге-то стоит, да? Гремит, стучит, на пороге стоит. Ну вот на пороге, мои хорошие, десятка кубков. Ну вот я что сделаю? Вот выкладываю карты, десятка кубков у вас, мои хорошие. Это семья по любви. Семья, где есть любовь, где род будет вас оберегать. Посмотрите, все 10 кубков стоят наполненные, вы довольны. Для кого актуально, возможно, даже общий ребенок будет. Тут девочка с такими черными красивыми вьющимися волосами. Похожа на отца, скорее всего. Прекраснейший ребенок, которая любит цветы, природу. Вот такой будет ребенок, как бы, знаете, природу любит. Я не знаю, как бы сказать. Есть дети, которые вот топчут все, ну, такие, знаете. Нет, этот ребенок такой восхищаться будет красотой. Вот творческий такой ребеночек. Для кого, мои хорошие, актуальны? Не для всех. Не для всех, потому что у кого-то начало, какой-то проект общий, и вы будете, глядя на то, как он развивается и растет, ну, радоваться этому счастью. Дальше смотрим. Что у меня сегодня с голосом, не пойму. Как будто кто-то не дает мне говорить. Так, на пороге стоит, что у вас тут? Башня какая-то. Что за башня? Угу. Четверка пентаклевая. Ага, верховная жрица и туз мечей. Ну, дело в том, что рушится, сейчас скажу, что рушится. Рушится какая-то экономия вечная по четверке пентаклевой. Башня четверки пентаклевой. Четверка пентаклевая карта скупости, жадности, экономии, да, скупости чувств, эмоций, скупости денег, когда нехватка денег, да. Вот это у вас уходит из жизни раз и навсегда по башне. Это значит полностью разрушается. Все. Вот. И вы выходите вообще в энергии тут мудрости верховной жрицы. И туз мечей говорит о том, что вы научитесь отсекать то, что не нужно в вашей жизни, что уже отжило свое, да, и ему пора уже уходить.
Интересно, здесь туз мечей, здесь на рукоятке есть пентакль. И это связано будет как-то с деньгами. Вы найдете решение какое-то правильное, мудрое решение, как сделать так, чтобы ваш финансовый поток никогда не иссякал. Представляете? Одуванчики здесь нарисованы интересные. Про одуванчики недавно тут слушала чай из одуванчиков, который помогает от очень многих болезней. Онкологию тоже лечит, кстати. Онкологию лечит. И как делать даже его, я смотрела. Так вот, возможно, кто-то здесь будет именно заваривать такой чай из одуванчиков. Он вылечивает онкологию на ранних стадиях. Правильно, когда он... Слово забыла. Вспоминаю. Ну, его не сушат, не вялят, а как-то делают. И подвяливают сначала как-то там какую-то, не выжимку, ну, что-то делают с ним. И потом уже высушенный в баночку его и заваривают, пьют. Вот. Он даже не горький. Там вся горечь уходит. Ну, вот такой процесс. Ладно. Значит, кто-то должен был это услышать, мои хорошие. Кто-то должен. Дальше слушайте. А здесь вы научитесь какому-то именно зелью-варенью. Вот так карты мне говорят. Научитесь что-то варить, делать, и это будет вам вот в чем-то помогать. И связано вот именно вот конкретно прямо с одуванчиками связано. Ясно? Будете нарезать эти одуванчики и лечиться. Ладно. Ну, а рыцарь мечей здесь вот тоже опять-таки спешит к вам. Дверь открывает. Вот этот рыцарь мечей для какого-то разговора к вам спешит. Мужчина, рыцарь мечей. Серьезного, острого разговора. Этот мужчина к вам спешит. Видит в вас очень творческую натуру и королеву жезловую. Ну и здесь вы у меня как королева жезловая выходили. Женщина такая с волшебной палочкой в руках. Вот видите? Вот. У вас тяжелый период какой-то заканчивается. Чему-то учились долго, да. Ну, конечно, да, тяжело в учении, легко в бою. Это заканчивается у вас какое-то тяжелое обучение. Кто-то учился, кто-то чему-то обучался. У всех по-разному, да. Вот, это заканчивается у вас. И вы становитесь очень деятельной королевой жезловой. В ней энергии просто бурлят. Она успевает все. Именно вот жезловая женщина. Ну, жезловая. Это очень энергичная женщина. Она добивается всего. Не так напором, но она добьется. Ладно, смотрим дальше. Гремит, стучит. На пороге это стоит, да? На пороге стоит, да. Это было на пороге у вас, мои хорошие. Дверь открывает что? Дверь открывает дверь. Что вам дверь открывает? Ух ты, опять верховная жрица здесь выходит у нас. Восьмерка воздуха, туз мечей и маг опять выходит. Посмотрите-ка, что, Там маг, тут верховная жрица. Во-первых, вы пара какая-то интересная будете, потому что вы у меня выходите как верховная жрица, мудрая женщина, возможно, знающая, возможно, что-то вы знаете, да. И здесь выходит мужчина-маг. У него тоже есть какие-то задатки магического порядка. Мужчина тут непростой, так же, как и вы тут непростая женщина. Вот в чем суть. И верховная жрица об этом говорит. И еще могу сказать по этой карте, ее не сильно видать здесь, ну, видать немного, ладно. Вот так сделаем. Вы очень сильно тянете этого мужчину, особенно на сексуальной основе, могу так сказать. Очень-очень, я вот чувствую просто эти энергии. Мужчина за вами наблюдает где-то, следит постоянно. Постоянно что-то вам он присылает, прямо присылает что-то. Неожиданно так. Да, присылает что-то. Хочет у вас на ручке, к вам на ручке хочет. Прямо на ручке, прям прижаться к вашей груди. Грудь ему ваша очень сильно нравится, кстати.
Да. Но также он видит, что он здесь маг, но он видит, что и вы тоже тут не лыком-то шитая, тоже маг. Не могу я эту карту показать, но тут женщина с отверткой в руках подкручивает вот этому дракоше его сломанное, да, его сломанное то самое дело, да, вы поняли. Только с ней у него это будет работать. Вот как-то так тут карты говорят, мои хорошие. Мужчина, видать, желает только вас и больше никого не желает. На остальных у него не работает, что ли. Вот как-то так. Сегодня какой-то расклад такой. Но я что сделаю, если карты мне вот говорят, я же не... Ну, я... Ой, ладно, все, я молчу, мои хорошие. Вы сами уже не маленькие, понимаете. И здесь жезл, и здесь жезлы одни, и здесь он знает, что только вы с вами ему будет, в общем, хорошо. Ладно, как-то так. На ручке хочется, конечно, к вам. Ой, как он, я, говорит, устал, я уработался. Это рабочая карта. Весь, говорит, уже красный, как рак, говорит. Сварился на этой работе напрочь. Может, сейчас жарко ему, да? Вот он хочет к вам на ручки. Ну, видимо, мужчина очень много врал. Видите, какой у него тут нос длинный, а? Ну, да, длинноват нос, конечно же. Вот. Ну, это ему по судьбе. Сейчас у него страшный суд. Карту эту не могу показать, да. Страшный суд. Ух ты, все, желание наше исполнится. Ну, еще горят свечи. Желания все исполнятся, мои хорошие. Все, кто какие загадал. Еще у кого-то догорает. Ладно, смотрим дальше. Потом следующую зажгем. Так. В общем, здесь вот верховная жрица и маг вы в одном лице. Представляете? И верховная жрица, и маг. Мужчина тут за вами... Привет, моя хорошая. Будет просто... Он вас в какую-то ловушку хочет поймать. Прямо в ловушку, чтобы вы уже никуда не вырвались. Понимаете? Вот. Тут женщина в свадебном платье. Вот она куда-то забегает в какую-то арку. Думает, спаслась. А на самом деле это наоборот попалась. Вот, хотя вы очень умная, и он это знает. Тут женщина, туз мечей. Вот здесь вы туз мечей, да? Верховная жрица, туз мечей. Женщина, которая умеет принимать решения, которая умеет логически думать, анализировать. Женщина, которая тут еще какие-то варево варит, как это... Ну, в общем, вы тут... Ведьмы вас считают, понимаете? Вот прям ведьмой, видите? Вы ведьма. По его мнению, вы ведьма. А вы еще и не просто ведьма, а очень умная ведьма, видите? Вот такая женщина вы для него. Ну и маг здесь вы еще, плюс ко всему. Вот сейчас, когда догорит, я зажгу другую. Интересно. Ладно. И на порог ступает. Что у вас? На порог ступает. На порог ступает. Король кубковый, влюбленный мужчина, прошедший трансформацию. Карта мир, с миром идет. Закончилась, точнее, даже не заканчивается, закончилась его трансформация. Мужчина трансформировался благодаря высшим силам, благодаря медитациям, возможно. Да, возможно, через вас он трансформировался, потому что королева жезлов, это ведьмочка, да, при луне, с прекраснейшей интуицией. А вот он и маг, он здесь маг. Так вот, так, все. Мужчина, к вам спешит мужчина. У кого-то из прошлого, могу сразу сказать, у кого-то нет. Потому что здесь восьмерка кубков показана, как женщина откуда-то ушла, дабы встретить свою любовь настоящую. Вот так вот идет мне по картам. И
вы встретите эту любовь, вы встретите такого мужчину. Мужчина идет трансформировавшийся. Если у кого-то там бывший, то значит он точно трансформируешься, трансформировавшийся. И если общий расклад, новый мужчина, для кого-то абсолютно новый мужчина. Мужчина тоже прошел какую-то свою трансформацию, который переоценил эту жизнь, взглянул на нее по-другому. По миру это, знаете, как глобально, так скажем, как-то глобально, какую-то глобальную трансформацию мужчина прошел. Вот. Ну, это ж хорошо, когда люди берут уроки, проходят трансформацию, меняются. Это только говорит о их мудрости. Вот здесь мужчина будет именно такой, умудренный, очень умудренный. Вот. Интересные. Полегли так, да, как я говорю, хотите что-то, желаете, ну, ляжьте хотя бы в эту сторону. И вот здесь вот свечи тоже вот так легли уже, чтобы исполнились ваши желания. Ну и здесь, конечно же, высшие силы между вами. Опять-таки, вас свяжут именно высшие силы через, ну, вот вселенского масштаба любовь, как я сказала вам, да. Вы здесь вот эта королева жезловая, интуиция у вас супер. Возможно, вы даже станете как-то магом в своей жизни и творцом. Ну и также я могу сказать, между вами вот это ментальное будет притяжение сильнейшее. Карта Луны, интуиции, вот этой вот притяжение сильного, особенно ночами, оно будет увеличиваться во много раз. Вот смотрите, сначала кошка, а ночью пума целая. И вот это вот притяжение ночное будет очень сильно увеличиваться между вами. Вот. Мужчина там будет даже как-то вас притягивать к себе, я не знаю, там энергиями какие-то, будет вас к себе тянуть. И у вас сразу так лампочка пип-пип загорается. Ага, мужчина что-то там опять магичит на меня. Ну, может, не магичит, не обязательно, чтобы все там магичили. Нет, конечно. Ну, мужчина как-то будет, ну, по-хорошему, по-доброму, видите, через добрые энергии, видите, духовность. И здесь вот мужчина вот через какие-то свои такие добрые, нежные энергии любви, такой чистой любви от сердца, от души, потому что это духовность, вот будет посылать вам какие-то посылы по ночам, чтобы вы это почувствовали, и у вас так сразу раз так зажглась вот эта, да, энергия жезловости. Вот, да. Вы знаете, когда вы повстречаете этого мужчину, ох, будет сколько толков, разнотолков, разных-разных. Причем в основном будут женщины говорить. Мужчина, видимо, очень видный. Ну, маг не может быть невидным. Вот. Это творец своей жизни. Это мужчина, который сам творит свою жизнь, ни на кого не опираясь. Это очень важно, поверьте мне. Когда, сейчас скажу, когда, вот знаете, как неприятно, когда мужчина прислушивается к чьему-то мнению, вот это все, да, а как вдруг там кто-то что-то скажет или еще что-то, да, нет, здесь мужчина другой. Там хоть сотни вот таких будут его обсуждать, мужчине будет все равно. Все равно. Он творец своей жизни, и он очень станет сильным. Вас ждет какая-то поездка именно с ним. Именно с ним. После какого-то глобального разрушения в вашей жизни, мои хорошие. Вот с этим мужчиной вас ждет какая-то далекая поездка. Шестерка мечей здесь, шестерка мечей здесь. Вот. Это ближе к осени, возможно. Еще одна поездка. Может быть, вот вы поедете куда-то отдыхать, а потом туда же, возможно, вы поедете с этим мужчиной. Вот как-то так. Вот как-то так. Ну, все, наверное, хороший расклад такой прекрасный получился. Мне понравился. Да, не могу, я все-таки эту верховную жрицу переверну. Мне прямо аж так вот закроем немножко. Здесь верховная жрица тоже очень интересная. Вы его очень сильно приманиваете. Вот этой своей, сейчас скажу, недоступностью. Недоступностью. Очень маните мужчину этой недоступностью.
Ладно, что хотят сказать, хочет вам сказать Вселенная? Давайте посмотрим, что Вселенная вам хочет сказать. Сегодня без оракула, да? Хотя вот вчера, оракул неплохой выпал, мне понравился, неплохой. Такой прямо, ладно. Так, что хотят сказать вам высшие силы? Или все-таки взять оракул, а? Сейчас послушаю, что вы скажете. Ангелы-хранители и предки рода. Что, берем оракул? Ну, берем так берем, ладно. Иди сюда. И, конечно, тогда оракул. Ну, оракул здесь не будем читать, да. Утяжелять сильно расклад не будем. Смотри, горят. Карта. Угу. Оракул. Так, Вселенная вам говорит. Ух ты. Так, мои хорошие, вам говорят, пора готовиться, свое тело, в свою душу, в особенности сейчас, говорит, именно тело. Забота о теле у вас сейчас должна быть. Возделывайте свой сад, свое тело имеется в виду, восстановление должно быть у вас сейчас, забота о теле, ласка и отдых, да. Расслабляйте свое тело, отдыхайте, сильно не перегружайтесь, это и меня тоже касается. Вот, и возделывайте свой сад, ухаживайте за собой, говорят. Ну, может быть, ну тут спешит мужчина, пора, наверное. Дальше смотрю, что хотят сказать вам высшие силы. А высшие силы говорят вам, не будь равнодушным. В твоих силах успокаивать и помогать нуждающимся на этой божественной земле. В ваших силах, мои хорошие. И в каждом из вас есть эти силы помогать нуждающимся на этой божественной земле. Так, предки мои, не знаю, куда я так спешу, ангелы-хранители говорят вам, доверяй. И когда есть доверие, проблемы решаются сами собой. Иногда, конечно, бывает в жизни столько люди огорчают, да, и потом, ну, страшно доверять, да, представляете, когда раз обманули, 2, 3, 10 раз. Ага. Тяжело, очень тяжело потом довериться. Теряется вот это доверие к людям. У многих потерялось доверие именно к противоположному полу, да. Я не буду говорить к мужчинам или к женщинам, потому что у меня и мужчины тоже смотрят. Очень мне приятно. Я благодарю вас, что вы смотрите мои расклады. Мне правда приятно. Так вот, да, когда нет доверия, очень сложно быть в паре с человеком, когда нет доверия. Когда раз, два, три обманул, да, человек. Потом тяжело вернуть это доверие. Очень сложно. Очень. Практически невозможно. Потому что особенно мудрая женщина, да, она может восстановить отношения, но она всегда будет знать уже, что этот человек способен предать. Да? Раз он уже предал один раз, да, значит, он может предать и еще раз. Из-за этого вернуть доверие очень, очень сложно. Вот. Я хочу и желаю вам встретить такого человека, с которым которому вам не страшно будет довериться. Вот так, как самому себе, да? Вот. И что хотят сказать вам предки рода? А тут они вам говорят, будь готов к переменам. Будь готов к переменам. Перемены
случаются чаще, когда ты ощущаешь предрасположенность к ним. Вот знаете, по себе могу сказать, да, на своем примере, как обычно, по-свойски могу сказать. И вот я, допустим, чтобы привлечь что-то в свою жизнь, да, конечно, у меня сильная энергия, я могу притягивать энергетически события, которые мне нужны, понимаете, да? Вот. Но начинается с малого. Надо сначала вот зернышко посадить, крупицу. Понимаете, вот это вот. Раз, что-то вы хотите, зернышко посадили и возделывайте. Вот возделывайте это, свой сад, вот это зернышко возделывайте. Думайте об этом, да, и потихоньку реализуйте. Идите к своей, каждый день приходите к этому зернышку. Вот у кого есть сад, огород, да, у многих, ну не у многих, но у кого-то есть, я думаю. Вот. И когда посадишь там, да, в огороде все, да, высадишь, высеешь, да, что-то, если туда не ходить каждый день, ну даже не каждый день, ну хотя бы там раз в несколько дней, да, а если не будешь туда вообще ходить, ничего не вырастет, ничего не взойдет, ничего не взрастет, да. Потому что надо поливать, надо ухаживать, надо окучивать, надо убирать, полоть и все такое прочее, да. Я знаю, что это такое, у меня тоже был свой огород когда-то. Так вот, так же и мечта. Вот. Вот у вас есть мечта, если? Чтобы она реализовалась, надо ходить туда, в эту мечту каждый день и реализовывать ее помаленьку, по крупице, поливать, ухаживать за ней, двигаться к ней, что-то денежку какую-то, может, откладывать или еще что-то делать. Мечты бывают разные. Вот. Ну, значит, может быть, вы хотите чему-то научиться, но все времени не хватает, да? Так вот, находите это время для сада, для огорода, вы где-то же находите, даже если у кого нет. У кого-то есть цветы на подоконниках, элементарно, да, чтобы они росли, их тоже надо, за ними нужен уход, да, вот. И это то же самое. И вот перемены, те самые перемены, случаются чаще, когда ты ощущаешь вот эту предрасположенность к ним. Вот это и есть ходить в свой огород. Вы поняли? Когда ты вот прямо чувствуешь, что скоро-скоро, и вот это надо возделывать, что это точно произойдет, ты веришь в это. Понимаете? Ко мне мужчина там идет, вот маг этот, да, верить в это надо. Прямо ощущать это, притягивать вот этим вот ощущением, притягивать. И это будет. Понятно? Вот. В чем вам нужно возделать еще свой огород, сад. Вот так мечты и становятся явью. Именно так. Ну и, конечно же, физически где-то подкреплять. Физически. Куда-то ходить, с кем-то знакомиться, общаться, дома сидеть и вот только и мечтать, конечно, не исполнится. Да, горят. У кого-то было такое желание, скорее всего, которое исполнится очень скоро. Очень скоро. У кого-то желания были, которые будут исполняться, но они, когда исполнятся, уже на постоянной основе будут, на длительной основе. Посмотрите, у меня уже подсвечник горит практически. Ой, как будто я его спиртом помазала. Сам подсвечник уже загорелся. Ладно, не будем тушить, пусть горят. И повторение мать учения. Нож обсидиановый. Сегодня вот меч выходил. Есть такой ритуал вот с таким ритуальным ножом. Я про него вчера человеку одному рассказывала. Так вот здесь именно вот опять про этот нож. Сейчас, наверное, человек слушает и знает, что ему предстоит сделать скоро. Вот, обсидиановый нож.
Все не просто так, все в этом мире не просто так. Вглядитесь в то, что необходимо убрать из вашей жизни. Бросьте это в орлиную чашу и пошлите наверх, как приношение солнцу. Если вы вытащили карту обсидианового ножа, будьте осторожны с ранящими самолюбие и режущими слух замечаниями. Обсидиановый нож может быть предупреждением о какой-то проблеме, с которой следует разобраться немедленно. Не откладывайте. Воздерживайтесь от словесных перепалок и старайтесь не ранить людей. Если не прислушаетесь к этому совету, то можете получить удар в спину или какую-либо серьезную ответную неприятность. Нанесенная вам рана может оказаться столь глубокой и внезапной, что вы поначалу можете даже не понять, что вас ранили, но затем накатывает боль, и вы осознаете холодную, шокирующую правду. Если вы ненамеренно или по неосторожности оказались в доме бритв, вам придется заключить сделку с острейшими лезвиями. Иного выбора нет. Вы должны пообещать лезвию, что отдадите ему его жертву. Это можете быть вы сами или кто-то другой, но все же кому-то придется уплатить эту цену. Позвольте священному ножу показать вам, какие перемены должны быть совершены. Обсидиановый нож – это продолжение вашей воли, которую следует использовать для восстановления равновесия после болезненного инцидента. Этот кинжал – нож судьбы, и он может потребовать от вас духовного смирения и прощения для тех, кто обидел вас. Он может потребовать новой открытости и уязвимости. Обратите внимание на то, чего вы избегаете. Подружитесь с народом растений, с растениями, опять с растениями, понимаете? Употребляемыми в пищу, несущими красоту, с величественными деревьями и магическими травами. Упростите свою жизнь и избегайте излишеств. Каждый вечер или ночь проводите несколько часов, полностью отрезав себя от каких-либо источников шума. Обратите свой взор к небесам, к сверкающему спокойствию звездной реки. Карта обсидианового ножа велит вам не уклоняться от назначенной встречи, особенно если это встреча с зубным врачом. Отточите кухонные ножи и ножницы, свои чувства и свой разум. Воспользуйтесь услугами парикмахера или салона красоты. Эта карта благосклонна к небольшим хирургическим операциям. Она также означает, что вы не можете больше жить в отрицании. Взгляните в лицо сложным проблемам. Прежде всего, загляните внутрь себя и точно определите, что именно вам нужно делать. Позвольте обсидиановому ножу защитить вас от зла или экстрасенсорной атаки. Используйте его, чтобы отвратить от себя отрицательные энергии и силы, враждебные вам, вашей семье или друзьям. И, наконец, как следует поразмыслите над учением обсидианового ножа. Если вы собираетесь воспользоваться им, наносите удар быстро и пребывайте в полном согласии с тем, что вы делаете. Помните, что сделанного не исправить. Поблагодарите нож и благословите его за его силу. Затем обсидиановый нож следует очистить водой, окурить комедным дымом, завернуть в красную ткань и убрать на хранение до тех пор, пока он снова не понадобится. Вот такая сегодня у нас была оракульная карта обсидианового ножа. Кому-то, я знаю, он потребуется, чтобы убрать из жизни то, что уже вам не нужно и мешает. И вы уже знаете, что нужно будет делать. Так, тушить не буду, да? Пусть догорают, мои хорошие. Вам же я желаю успехов, процветания, всего-всего самого хорошего. Здоровье – это самое главное. Вот. Кому не хватает, обращайтесь за чистками. И, конечно же, что я могу вам сказать? В первую очередь, взаимной любви. Когда есть взаимная любовь между людьми, человек практически перестает болеть.
Он не болеет, он не страдает, он просто радуется и наслаждается жизнью. Как мы и должны радоваться и наслаждаться жизнью. Вот. Ну, всего хорошего. До свидания. Взаимной вам любви еще раз.